Приветствую всех на своем канале. Перед вами на экране серебряная монета Республики Куба регулярного выпуска 20 центов 1949 года. Монета чеканилась на монетном дворе Филадельфии, сделана из серебра 900-й пробы. Такой тип 20 центов чеканился с 1915 по 1949 годы. Чеканилась не каждый год. В 1915-м тираж 7 915 150 экземпляров в состоянии пруф 125 штук. В 1916-м 2 535 000 экземпляров в состоянии пруф 50 штук. В 1920-м 6 130 000 экземпляров. В 1932-м всего 184 000 штук. В 1948-м году 6 830 000 и в 1949-м 13 170 000 экземпляров. Сейчас перед нами реверс монеты художника как аверса, так и реверса Чарльз Эдвард Барбер. На реверсе изображена большая белая одинокая пятиконечная звезда. Это один из основных национальных символов республики. Она символизирует полную независимость Кубы. Официально национальным символом данная звезда стала в 1902 году, когда была провозглашена Республика Куба. Также от звезды исходят лучи, наподобие солнечных. Внизу монеты полукругом идут надписи. Сначала 5G, 5 грамм, затем год чеканки 1949 и 900М, проба металла, из которого сделана монета. Данные надписи разделены точками. Вверху монеты полукругом на испанском национальный девиз Кубы «Патрия и Игрик Либертат» – «Родина и Свобода». И по окружности вдоль канта точечный ободок. А теперь аверс. Перед нами аверс монеты. Ориентация монетная, соотношение между аверсом и реверсом 180 градусов. На аверсе размещен герб Республики Куба, основной национальный символ страны. Данный герб был разработан Мигелем Талоном, а принят в 1906 году. Состоит герб из щита, разделенного на три части, на которых размещены изображенные национальные символы Кубы. С двух сторон щит обрамлен лавровой и дубовой ветвью, внизу которой перевязаны красной лентой. Лавровая – символ чести и доблести, дубовая – символ силы Кубы. Щит помещен на ликторском пучке, так называемой фасции. Верх щита венчает красный фригийский колпак. Это широко распространенный символ борьбы за независимость. Внизу монеты полукругом надпись прописью «Вайн Центаво», по краям надписи точки. Вверху монеты полукругом надпись на испанском «Республика де Куба». Вдоль канта по окружности имеется точечный ободок. Диаметр монеты 23,27 мм, толщина 1,4 мм, гурт трубчатый, вес 5 грамм. Спасибо всем за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, пока.